Ой, какой тут. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Наглость человеческой нету предела. Я под солнцем сегодня собирала костерок, а эти вот, вон те, забрали и себе разожгли. Я подошла и говорю, ну что, самим-то слабо было под солнцем насобирать. Видели, что приготовила для чего-то, для кого-то? Вот люди. Без комментариев. Сегодня мы решили создать романтик. Мы весь день были дома. Я ходила, купалась, девочки нет, потому что Тася сгорела. Сейчас они там плавают. Вон две головы. Пусть поплавают. Они весь день были в номере. А я займусь огоньком, костерком. Моречка сегодня спокойная. Угомонилась. Устала штормить. Ладно, покажу потом костерок. Вспомним, так сказать, лет 10 назад, как я ходила в походы. Мне, когда исполнилось 60, я перестала это делать. Но я почувствовала, что у меня сил нет. Горит. Пойду собирать хворост. Ой, какой костерок. Он небольшой, но красивый. У меня телефончик слабенький, он не берет. Море не видно. Костерок видно? Ксюнечку видно. Да, а море не видно. Плохо горит. Высохли эти всякие корни, щепки, водоросли. Вон как горят хорошо. Все, спасибо, костерок. Погрел ты нашу душу. Море плескается рядом. Уже ничего не видно. Сейчас мы костер зальем и пойдем в номер. Слушайте, ну жалко его заливать. Он такой живой. Ой, какой костерок. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas.